Овца чихает, вот именно чихает, не кашляет. Может, кто-то сталкивался, поехал в ветаптеку, ветеринар дала формазин 50, она от бронхопневмонии, ринита и еще несколько инфекционных заболеваний. Но она предположительно говорит, что это может быть бронхит или ринит. Вот она чихает, и у нее из носа сопли идут. Но она не прям весь день чихает. Так, периодически. Может, кто-то сталкивался. Может, кто-то знает, как это лечить.